Юлія Матвієнко, Євген Дунай, В'ячеслав Зайцев, Богдан Романенко, Юрій Чельцов, Максим Литвиненко. Наші славні герої-захисники сьогодні діляться своїми думками і спогадами про АТО, про нелегкі воєнні будні. Про друзів і ворогів, про те, як нам вистояти і перемогти. Їй дуже пасували б вечірні сукні і туфлі на підборах. Але вона проміняла їх на військовий камуфляж і берці. Дивлячись на тендітні руки цієї дівчини з акуратним манікюром, не віриться, що їй знайоме, що таке зброя. Успішна кар'єра і амбіційні плани, домашній затишок і тепло. Все це Юлія Матвієнко залишила заради одного, щоб у рідне Запоріжжя не прийшла війна. Спочатку було волонтерство. Згодом цього їй здалося замало. Вона стає воїном АТО, бійцем з позивним Білка. В критичних ситуаціях я. Стараюсь, не, не то, что стараюсь, ну как-то автоматически получается, ты эмоциональную часть вообще не включаешь и не думаешь об этом. То есть тогда, когда уже все заканчивается, когда уже заканчивается обстрел, когда заканчивается, когда уже а, живы, здоровы, а, даже вот все нормально, все обошлось, а, тогда начинается выход адреналина. То есть уже все смеются, говорят, ну... Юль, ну все уже закончилось, все. А начинают труситься руки, труситься ноги. А, вот, то есть, а пока это все происходит, то есть, при том, это все ночи, то есть, до утра, сколько бы ни было. То есть, у меня получается действовать именно головой. Это очень часто действительно выручало. А, точно так же про погибших. У нас, когда ребята погибли, когда были ранены, то есть, ну, делаешь все возможное для того, чтобы улучшить ситуацию, да, то есть то, что от тебя зависит, и только потом, когда уже, ну, в общем, все закончилось, тогда, да, приходит осознание того, что произошло. То есть это бывает на следующий день, да, начинают, начинаешь плакать, но ну, это вот когда у нас сон, допустим, погиб, я плакала ровно на следующий день, когда Просто вот сели задумали, что нужно сообщить родственникам, и, ну, то есть, да, плакали все и ребята, и мы. Ну тогда, когда это все происходило, когда надо было быстрее вывести что-то предпринять, что-то сделать, то есть эмоции выключаются. И это хорошо, это правильно, то есть с одной стороны, а с другой стороны понимаю, что, ну, наверное, может уже не такой человек, как все остальные, вот, то есть. Ну, главное спасти остальных ребят, главное сделать все, что от тебя зависит, да, то есть пере, перевязать, вы, вытянуть, то есть что-то сделать такое, то есть. А потом уже, потом можно уже Дать и поплакать. Да. Мне вот один из бойцов сказал, что там на передовой нет атеистов. Я очень часто сталкивалась с такой вещью, да, и ребята многие, что, ну, как у нас в народе говорят, пронесло, когда ну, действительно видно, что Бог охраняет. При всех вообще просчитанных ситуаций ребята либо должны погибнуть, либо должны быть ранены, и тем не менее они возвращают целые невредимые. То есть нас Бог оберегает, это действительно правда. Так или иначе, тот, кто находится на передку, е доброволец. А той, кто ну, став киборгом, на самом деле таких примеров в других местах много. Це добровольці з добровольців. Це не тільки в Донецькому аеропорту. Це і в інших зонах хлопці, які виходили на передок і билися з усією люті. А в даному випадку кіборги – це ті, які є добровольці з добровольців, які вирішили все ж таки їхати туди, в термінали аеропорту, де ти ну, в оточенні суцільному і тільки вночі може дійти допомога. Тільки вночі треба йти до допомоги, і постійно треба а, визирати, не, не підходячи ворог, відстрілюватися. Бо завжди в ці хвилі йдуть атаки, а, завжди треба бути на поготові. Наши представления о войне, ну, которые были до того, они ну, основывались на чем? На фильмах, на книгах. А в фильмах и книгах все как-то выглядит совсем не так. Вот. А на самом деле война это тяжелая работа. Это ночевка в посадках при 20-градусном морозе, это рытье плендажей ночью. Под минометным огнем. Ну, то есть это скорее такой труд э, каждодневный, кропотливый, изнуряющий. Ну героического там мало. При мне никто не закрывал грудью амбразуру, не взрывал себя гранатой в окружении э, врагов, да и других, э, так сказать, э, эффектов. Э -э люди просто работали. В самом трудном это, э -э ⁇ это полное отсутствие бытовых условий, ну, нормальных бытовых условий. Мы по, по своей специфике мы переезжали несколько раз. И каждый раз все начиналось с того, что мы оборудовали себе позицию. Вот. Как только мы призвались, у нас не было практически ничего. То есть нам дали обмундирование вот, и дали технику в не очень хорошем состоянии, скажем так, которую мы сами уже ремонтировали, сами доводили до боевых кондиций. С помощью волонтеров очень большую роль сыграли волонтеры вот становление армии и то, что удалось армию восстановить в ну, столь короткое время. Вот, огромную роль э, сыграли гражданские люди, волонтеры, опять же люди с гражданской позиции, вот, э, которые просто ну, поражали нас э, самоорганизацией. Війна для Максима Литвиненка розпочалася у третю хвилю мобілізації. Саме тоді і народилося бажання служити за контрактом у Збройних силах України. Про це рішення він не пошкодував жодного разу. Ну, я Поїхав після -то потисрочної то по служби, поїхав в Київ. Ну, якби как бы, типу, у нас є рідно на заробітку. Поїхали і я почав дивитися, бачив Майдан, потім почалася мобілізація. И попал в третью волну мобилизации. С третьей волны мобилизации и вот по сегодняшний день контрактник Збройных сил Украины. Ну и вообще ни капельки не жалею об этом. Вообще ни капельки не жалею. То есть доволен тем, доволен тем, что защищаю Родину, защищаю, служу в Збройных силах Украины, горжусь этим. Было страшно очень, это первые дни, когда мы туда заезжали, просто-напросто обстановку, вот это взрывы. И, ну, первое, ну, изначально, а дальше как бы уже привычно было, уже знали, за что мы там делаем, зачем мы сюда приехали. Осознавали там опасность, там, осознавали риск. Там. Ну, то есть уже не так страшно, уже было привычно. Письма, все вот эти маленькие эти, обереги, иконки, картинки. Все, ну, просто ты смотришь, понимаешь, там дети поддерживают, там не только дети, ну, все. Ну, это приятно осознавать, что не все люди, есть, есть в нашей Украине такие люди, которые там патриоты сильные. То есть, і це большая часть. Ну, Основна маса, которые був надеяться, що вони все таки поменяют своє мировоззрение. Вони могли б навчати дітей, лікувати людей, будувати будинки, вирощувати хліб. Але в час, коли Україні загрожує ворог, вони зробили свій вибір. Не задля себе, за задля майбутнього наших дітей. Ми там для того, щоб жили наші родне, близькі, друзі. Все спокойно как бы чтобы изменить нашими в ну, нашу страну в миллион раз лучше чтобы не было такого как хотя бы там при времен всех вот этих президентов которые хочу чтобы изменилось Я хочу, не хочу чтобы они там думали только о себе хочу чтобы они думали о всей стране о всех людях то есть чтобы они считали себя богами там она всех остальных смертными чтобы была какая-то вешает ну как вот большое желание чтобы был мир был мир в нашей стране, был, было все замечательно. Вот единственное большое такое желание. Что все жили спокойно, не знали никаких бед, не видели разрушений, не видели... Например, того, что видел хотя бы я. Чтобы Украина была единой, все. Вот большое желание. Чтобы не было такого отдельный Крым, отдельный Донецк, отдельный Луган. Кто знает, может, самые такие когда колись ляжуть в основу новинью истории Украины, утру будут вивчати уже наши онуки.